флаг украины выходя из зала мне говорит а теперь вам небезопасно будет ходить по территории николаевской области кто он такой я здесь родилась выросла здесь 10 поколений моих родителей выросли и трудились и восстанавливали наши чакры я помню его послевоенный чтобы вот такие люди говорили мне в лицо человеку с 50-летним стажем такие вещи я что не имею права на свое мнение Никогда не наступая за то, чтобы Украина была разделена. Я здесь родилась, выросла и всю жизнь проработала. На одном и том же месте и в одном и том же городе. Их приглашает кто-то, какие-то политические силы. Так, наверное, они должны вести себя так, как положено. И если ему не нравится мое мнение, это его мнение. Это лично его мнение. Я, на жаль, должен сказать, что я так и не добился значит, от коренники громадских организаций, как явного списка там с проханием будет. Я не предполагал даже, сколько будет на сессии представников э, громадских организаций, и в том числе и журналистов. Поэтому э, как-то повлиять на культуру поведения отдельных людей в зале было сложно. И я приношу свои извинения, если э, мы значит, ну, как бы не смогли этот, этого... Так это не культура потому, это угроза последует хоть какие либо и поползновение я думаю что город конституции у нас в области быстро разберется с я это я это тоже споделяю пожалуйста Мы ушли, ну, коллеги, из зала. Но зачем это продолжать?